Почти под каждым разрушенным домом были находились могилы гражданских, могилы детей. Вот у меня сейчас до сих пор эти мурашки. Мы малыми группами выходили с самого морпорта. Батальон меня уже похоронил. Четыре месяца был я покупаться. Мы наводили координаты. Брал, значит, сетку с яблоками и идет. Если пять яблок, это значит пять танков стоит. То есть вот так вот мы немножко помогали э, нашим. Зовут меня Ткачук Николай Николаевич, я э, военнослужбовец батальона морской пехоты. Э, старший лейтенант моего военного звания, я командир зенитно-ракетного взвода. Страшно э, то, что я видел и то, что я сейчас э, до сих пор э, переживаю, это когда началась полномасштабная Война в Мариуполе, и наша задача стояла обеспечивать водой, едой мирных жителей. А также мы занимались эвакуацией детей. То есть, когда где-то по распоряжению командира части, части, мы брали в 9 часов вечера, брали кто сколько мог воду брали сухие пайки и ночью, чтобы нас никто не видел, мы ходили по Мариуполю, а именно по подвалам и легендарный драмтеатр. Мы ходили, раздавали людям, детям воду, медикаменты, то, что у нас было. Находили раненых в подвалах, эвакуировали их, детей пытались вывозить. Мы одно время их забирали к себе на Зовсталь, а со Зовстали мы их забрали, перевели на Морпорт, там, где они нас дети с, с матерями находились вплоть до потом уже дальнейшей эвакуации самое страшное то что мы видели как э, не люди так называть, которые наносили целенаправленные удары по мирным жителям это жилые кварталы детские садики вот что не, даже не щадили того что там видели старики или дети мы видели, как под, почти под каждым разрушенным домом были, находились могилы гражданских, могилы детей. То, что страшно, что мы даже видели тела на деревьях висели, э, людей, которые, вот, будем так говорить, вот у меня сейчас до сих пор эти мурашки. Когда уже был уже почти город окружен, и наша, наше подразделение в качестве 23 человек держали оборону морпорта. Когда у нас уже заканчивались боеприпасы, заканчивалась еда, заканчивались медикаменты, тоже было руководством принято решение выходить группами э, из порта в, в район в, там, Мелитополя. Жена Инна Стасику 10 лет, а Антону 17. Когда я уже последний раз звонил с Мариуполя, я говорю, Зай, мы уже просто, уже все, выхода нет, мы, арестов, ой, мы окружены, поэтому, я говорю, выхода нема и связи нет. То есть, ну, как бы попрощался, но я попрощался не так, чтобы, чтобы их не обидеть. Ну, я всегда говорил, мы всегда вер... я вернусь. И они постоянно верили, почему? Потому что я всегда свое старался слово сдержать, как бы ни было. Мы малыми группами выходили самого морпорта. При выходе я уже потом узнал, что группа, группы делились на два, на четыре человека, кто попал в плен, кто попали в этот там, на минные поля. Сам я родился в Херсоне. Я знал, что Херсон, будет, что Херсон оккупированный. думаю, надо как-то добираться. Это. Чтобы добраться с Мелитополя до Новой Каховки, это где-то было 62 поста. Вот. И мы потихоньку добирались, благо то, что э, они эти не сильно там уже на блокпостах, уже так доверяли, проверяли. За это время, когда я еще находился в Мелитополе, находился в Мануше, я э, профессионально просто фотографировал их, где у них находятся э, те же самые ракеты, где находятся э, их ППД, и когда уже я попал в Херсон, я попал, значит, и плавал, через Днепр переплывали, ну, под видом рыбаков, как-то мы так вот добирались. И уже когда, и находясь я уже в Херсоне, 4 месяца был я, в оккупации тоже мы скрывались, я не мог прийти домой, потому что в любой момент у меня жена тоже военнослужащая, пограничник, то мы боялись встречи, знаете, как-то могли, бог не знает, сколько там было этих коллаборантов, могли нас просто сдать. И за это время мы, мы там с товарищами просто наводили ориентиры по вот этим вот э, точкам, где находи, где находились эти. Я одно время прятался у товарища и потом попробовал набрать ее номер телефона. Набрал ее номер телефона, она мне не верила. То есть у нас начались между женой допросы. А как ты называл мою маму? А как ты прозвал моего папу. И когда она уже поняла, что я именно говорю так, как надо, наши зашифрованные слова, то она уже там поверила. И мы решили встретиться. Она жила в селе Дарьевка, это где-то километров, может, 17 от Херсона. Вот. Ну, пришлось мне пойти на хитрость. Я пришел до товарища своего, беру у него значит, старые вещи, под бомжа, будем так говорить. А на автобусе я уже не проеду, потому что автобус, опять же, чтобы туда ехать, ездили автобусы, но через такие блокпосты. Я принимаю решение, мне надо идти пешком по полям. Беру велосипед, без камер, без ничего, и беру ведро. Обычное старое ведро. Выкопал вишню вот такого размера небольшого, поставил ведро и пошел. Иду, иду, ну, спросят, скажу, еду на дачу посадить вишню. Иду, иду, подходит ты кто, ты куда, ты что? Ну, а я ж без, э, а еще взял, э, нашел, значит, очки женские с такими линзами, что я сам не видел где, что, то есть, ну под дурачка, будем так говорить. А самойшь э, на сердце думаю, ну это сам. А в селе уже жили, потому что бросить семью тоже не, было. она не успела выехать просто с детьми. И благо то, что жителям я благодарен этого села, что никто не сдал их никто не предал, никто ничего. Мы встретились, и я уже вечером зашел домой, когда уже дети уже видели, ну, правда, дети тоже, как говорится, молодцы. Никто никуда не ходил, никто никому не рассказывал. И вот я пока находился дома, прятался у них дома до освобождения. И вот когда, значит, Дарьевский мост, и недалеко от нас километров, может, 6 был Антоновский мост, и я уже когда по ночам, а у меня получается мой дом, а сзади речка Ингулец. Почему-то и боялись туда ходить, там камыши, там заросли такие, не знаю почему. Но ну, мы так портаптали такую э, трубку, и мы с товарищем, он бывший э, военный, мы наводили координаты. То есть мы уже э, он под видом э, брал, значит, сетку с яблоками и идет. Если пять яблок, это значит 5 танков стоит. Если лежат сливы, это значит бтры. И вот мы понимали это все, и мы уже считали, и мы уже потихоньку передавали координаты там высшим в руководство, с которым мы нашли связи. да, То есть вот так вот мы немножко помогали нашим. А когда уже зашли в Украину, 59-я бригада освобождала Херсон, и я потом узнал, что это командир бригады уже Сухаревский, вот, а чисто случайно, когда до меня подошел старший лейтенант, я ему представился, что я такой-то, такой-то, так и так. Он говорит, где ты служил? Я говорю, там-то, -та там-то. -та". Я говорю, у меня был командир Сухаревский. Он говорит, так это у меня он командир. Я говорю, это да не может быть. Я говорю, ты меня сфотографируй и ему перекинь. И когда он уже перекинул, мы с, с ним встретились, мы все это видели, и потом уже я в течение месяца уже дозвонился до своих. Вот, а я был уже, значит, меня уже похоронили. Батальон меня уже похоронил. Сначала я был без вести пропавший, потом кто-то сказал, что я был в плену, ну и видно, или с кем-то перепутали, или бог я знаю. Прибыл обратно в часть, в боевую, ну уже пошло такое распоряжение. Те, которые не придатны до морской пехоты, вот, то меня при любом моем желании оставлять не могли, и меня направили, значит, выкладочным по подготовке военнослужащих противоповитренной обороны. На данный час я сейчас нахожусь. В этой части готовлю курсантов. Вот. Я очень рад, что у меня сейчас появилась новая так профессия хотя я скучаю за ними. Я решил хлопцам настолько дать то, что я знаю. И благодаря моим э, инструкторам, а инструктора это тоже бывшие хлопцы, которые прошли э, такой ужас, э, значит, они кто без ноги, кто без руки, то есть они тоже, кто полон прошел в основном у нас процентов, наверное, 40 хлопцев и инструкторов, которые пошли полон. Хлопцы, в общем, молодцы, уникальные. Этот проект «Сердце Азовстали», вы знаете, нету минусов. Я смотрю, как отдыхает моя семья, я радуюсь. Здесь я доволен, да, я не расслабленный, мы сегодня даже проспали процедуры. Вот. Дети сейчас он там общается с другими детьми, с психологами супер, молодцы. Просто вот это Азовсталь, вот эти организации, это просто супер. Помимо того, что мы находимся здесь, еще есть значит, подарки, потом есть значит, оздоровительные, юридические консультации. То есть просто молодцы, супер. Мечтаю то, чтобы закончилась эта уже война, чтобы мы же могли определиться, чтобы мы могли все люди... Я за всех говорю, потому что в семье мы сами можем себе сделать добро, но мечта то, чтобы быстрее бы она закончилась, чтобы наши дети учились не онлайн, чтобы они могли находиться в своих школах, в своих домах. Это вот они скучают. И мне говорят, папа, поехали в Херсон. Я, на жаль, боюсь, потому что это беспилотники, и все-все. Наша мечта и детей мечта. Я им тоже задал вопрос, чтобы хотели. Папа, мы хотели, чтобы это все быстрее закончилось. Чтобы мы могли вернуться к своим.